Добрый день, уважаемые посетители! Сегодня мы расскажем об Иркутско-Якутском почтовом тракте. В 1743 году был устроен Иркутско-Якутский почтовый тракт якутским служивым человеком Захаром Баишевым. Станции заселялись ссыльными из русских и сибирских городов. Было 20 станций, от Якутско-Талагинской станции до Витима, Саньяхтарская станция. Здесь мы видим списки почтосодержателей, которые работали ямщиками. Анатолий Анатольевич Добранцев, он руководитель общества государевых ямщиков. В нашем Улусе много потомков ямщиков живут. На этом стенде мы видим вот макет Синской почтовой станции. Все почтовые станции типовые строились вот такого типа. Дома большие, русские избы. Здесь ямщики летом и зимой, когда ехали, останавливались, меняли лошадей, отдыхали. Также вот из русской культуры самовар объемом 40 литров, очень большой. Также мы видим быт русских ямщиков. Русские уже с местным населением тесно пережились и уже знали якутский язык. Очень хорошо знали якутский язык. По-якутски уже никто не говорит. Русские родом, якуты по языку. Также Исай Прокопьевич Никифоров написал произведение «Рахтары Джамсектора» «Государевы ямщики». Вот здесь мы видим тоже на столе самовар, чайник. Все это быт, который привезли с собой ямщики. Это в старину использовали вместо утюга, называется рубель. Вот такой. Деревянный, вот. Сейчас мы используем современный утюг, а раньше вот такой рубель. И сундуки, здесь вещи хранили. До сих пор в некоторых семьях ямщиков есть очень много сундуков. Они хранят здесь свои вещи, потому что это очень ценно и прочное. Изготовляли раньше такие сундуки. Также христианство, и вот здесь тоже псалтирь есть. Здесь мы видим вот подсвечник. В каждом доме в уголке была вот именно посвященная вот Христу, иконы, кресты были. Здесь мы видим вот верстовой столб 1850 года. Это именно верстовой столб поселка Покровска. В каждой станции ставили такие верстовые столбы. А здесь вот карта с Иркутской губернии до Якутской области. Ездили вот ямщики. И здесь видны вот эта старинная карта. Видна вот как ездили ямщики. Так, а это вот большая сани-кошовка называется. Сани-кошовки, здесь ямщики, тоже запрягав лошадей, ездили зимой, летом. Также зимой очень холодно было, в Якутии холодные суровые условия, поэтому они одевали тулуп обязательно. И чтобы не было в дороге скучно, гармошку с собой возили. И также вот тоже маленький несгораемый сундук из металла. Здесь ценные вещи, посылки, письма. Здесь все они перевозили. И когда приближался ямщик, узнавали по звуку вот колокольчика. Вот разных размеров бывают. Вот, да. Которые были на дуге лошади, да. Вот так жили наши предки ямщики, которые уже